Предприятие за неделю отработало в штатном режиме. Качество питьевой воды соответствует нормативным требованиям. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. За этот период устранено порывов на водопроводных сетях города 18, к сожалению, много порывов. На магистральных водоводах технической воды 1, питьевой воды 2. Ремонт и замена запорной арматуры на водопроводных сетях 5 единиц. Ремонт и замена гидрантов 3 единицы, ремонт колодцев 4 единицы, устранено заторов на канализационных сетях города 52 единицы. На сегодняшний день совместно с службой МЧС проводится обследование пожарных гидрантов по городу, по городу всех. По результатам обследования будут выполняться мероприятия технические по устранению тех замечаний, которые будут выдвинуты соответствующей службой. Значит, ну, вкратце, у нас пожарные гидранты постоянно обслуживаются, находятся в нормальном состоянии. Ну, если необходимость будет какая-то выполнение работ, вот, значит, мы эти работы будем выполнять. Значит, осуществляется пропуск Днепровской воды в большом количестве. На сегодняшний день мы осуществляем пропуск в объеме 14 кубометров в секунду. Значит, канал работает на полную мощность, поэтому наше предприятие является участником значит, данной государственной программы по промывке русла реки Ингулец. Значит, мы свои обязательства выполняем в полном объеме. Занимаемся восстановлением асфальтобетонного покрытия после выполнения земляных работ в зимний период. За неделю выполнено, восстановлено 39 квадратных метров своими силами. Те объекты и те участки, где мы можем своими силами, где не можем своими силами, будем заключать договор с ПЖРО, выполнять эти работы на договорных условиях. Начать по ремонтным работам выведено в плановый ремонт 7 единиц оборудования. По выполнению планово предупредительных ремонтов и титульных списков за март месяц в полном объеме проведены 117 мероприятий на общую сумму 140 тысяч гривен. По химическим реагентам в наличии гипохлорид натрия марки Б у нас поставка 22.04. Значит, химреагент оплачен на сегодняшний день. Ну и самое такое тяжелое, это задолженность по электроэнергии и те заходы, которые, как говорится, пытается осуществлять Энерго по ограничению электроснабжения. Значит, задолженность на 1 4 3 миллиона 660 тысяч. К сожалению, из государственного бюджета не проходят платежи по постановлению Кабинета министров номер 20 по зачету за потребленные энергоносители. И на сегодняшний день державный бюджет нашему предприятию задолжал сумму 2 миллиона 100 тысяч. По 20 постанове. Три пакета документов значит, по 20-й постанове по льготам и субсидиям, которые были оформлены соответствующим образом и на уровне города, и на уровне области, находятся в казначействе Украины. Значит, финансирование из государственного бюджета не осуществляется. Это вот такая тяжелый вопрос. И я прошу в том числе, Василий Ильич, и вашей помощи в вырешении данного вопроса. В противном случае энерго не хочет реагировать или не хочет в эту ситуацию, как говорится, вникать. В том плане, что это не от нас зависит, это государственные долги, и при прохождении данных платежей мы большую сумму задолженности значит, сможем погасить. Такая же ситуация, насколько мне известно, и у других коммунальных предприятий, и у теплосети, и у ПЖРО. Три месяца не проходят платежи по 20-й постановке. Естественно, эти предприятия, мы в том числе не можем закрыть долги перед энергоснабжающими организациями. Вот такая общая информация. Зарплата на предприятии выплачена. Значит, задолженность по налоговым обязательствам у нас на сегодняшний день 4 миллиона 723 тысячи. Ну, эти вопросы решаем. Действительно, есть очень большая проблема прохождение платежей в частности по 20 постанове действительно такая, такая тяжелая ситуация и на водоканале значит и в тепловых сетях и по ЖРО. и в связи с этим что значит есть задолженность скажем так водоканала перед энергетиками в конце недели в частности, сказать, пришла телефонограмма о том, что сказать, полностью водоканал будет отвлечен от электроэнергии. Ну, совместными усилиями, скажем так, собирали комиссию по чрезвычайным ситуациям, направили письма в области везде. Ну, с совместными усилиями пока остановили этот процесс. Но сегодня, я думаю, отправим письма в область в связи со сложившейся ситуацией. Письма подготовлены. Но тут не сколько вина водоканала, а сколько в принципе сказать, проблема непрохождения платежей на уровне государства. Будем надеяться, что в ближайшее время этот вопрос разрешится. Если он разрешится, там сказать, у Иванова получаются небольшие суммы денег, те непосредственно, которые должны не миллионы, а там каких-то пару сотен тысяч задолженности. Это уже не 3, не 4, не 5 миллионов.